Всем привет, вы на канале Лерка 3D Валерка. Да-да, так как скоро Новый год, я решила открыть это молочко котенок. Я открою вот этого вот котика. Давайте начнем. Поехали. Я выберу ноженки. Сюда я вот тут что-то зацепила. Все, у меня получилось. Вот я открываю котиков наших. Давайте им отрежем вот эту вот чехолочку. Вот она. Вот такая вот. Спасибо. Так, с первым делом у нас идет вкладыш. Давайте посмотрим его. Вот он наш вкладыш. Какие котики здесь есть. Ну вот, смотрите. Инструкция. Нам она не нужна. И смотрите, мне попалась... Папочка, помоги, пожалуйста, достать, то не могу достать. Сейчас. Ну и вот, я открыла, и тут вот такое вот это. И смотрите, я это открываю. Котика. Ой. Смотрите, здесь белый пластилин. И смотрите. Я начинаю. Вау, смотрите. Белый пластилин. Какой-то пакет большой. Вот, смотрите. Здесь еще кусок пластилина на дне. Вау, смотрите. Здесь когтеточка. Посмотри, мне попалась когтеточка вот такая. Значит, там кот. Другой. Смотрите, мне попалась когтеточка. И чайник. Клево. Ребятки, я уже знаю, что это будет у меня за котик, потому что здесь идет наклейка. Здорово. Вот, Здорово, смотрите. здорово. Привет, дедушка. Вот он. Рассказывай, что там. Ой, вот такой. Смотрите, давайте откроем самого котика. Ну вот. Ой, смотрите, какой котик попался. Я не понимаю, вот так его ноги наверх задрал. Смотрите, вот такой вот котик мне попался, он ноги наверх загнал. Давайте посмотрим, как он выглядит во вкладыше. Вот он, я его нашла. Вот он во вкладыше. Вот он, видите, синий, вот. Вот сравнить. Сейчас я его отберу. Вы посмотрите, что у меня за вкладыш. Вот я обвела того котика, который у меня. Ребятки, вообще клево. У меня теперь будет два кота. У него вот такая вот когтеточечка. И чайничек. Скажем, моего второго кота. Да, у меня второй кот. Простите. И первый у меня был вот такой вот котик. И у него в сюрпризике было. Сейчас. У него был тут тоже хлебушек. И чайничек. У нас теперь два чайника. Ну не лезь. Ну вот, смотрите. Сейчас я поставлю на паузу, и вам покажу. Ну вот мы продолжаем. Вот он. Пластилин. Какой-то странный, ну ладно. У меня вот тут вот есть банка. Сейчас открою. Туда закину этот
апельсин. Ну вот, да. Мы с вами открыли вот этот вот котик. Забыл. Простите. Мама принесла мой пакетик. Смотрите, у нас здесь вот такая вот зефирка, бомбочка для ванны. Вот макарон с такой. И мыло в виде винограда. Такое вот мыльце. Вот. И здесь клея. И, ребятки, всем пока-пока. 3